Всем привет! Сегодня мы играем Опять Фэнзе Тауторед Да Так, смотрите, вот дядька избивает Короче, Нигера Нигера? Будем приличными Афроамериканцами да. Ну, да, будем приличными Мы вам сказали, когда будет 100 подписчиков Мы вам покажем лица Ну, сейчас мы наберем больше лайков. Мы покажем вам а, один, кстати, часть. кстати, будь это. Кстати, предупреждаем, если вы найдете такой канал, как... Марина Рыбасова. Ставьте ей дизлайки. Лайки. Она снимать не умеет, это я вам говорю. Да, мы с вами посмотрели, и вдобавка, я с ней знаком. Она говно, а не ютубер. Она его уже замучила, если честно. Да. Бомбит. Так, смотрите, мы вот сейчас зубной щеткой будем вот этого Почите, не. ему зубы? Да, давайте ему прям зубы трестим. <с> зубы <с чистить! Зубы чистить надо, зубы надо чистить. Да, до крови. Ха-ха, да. Да кровушки. Да, короче, за найдете там Смотрите, вот... давайте почистим уши. Давайте почистим вот этому дядечке все. Да. Но. Прости, из-за того же говорили, что кровь это, это типа, ну. Томатный сок, да. Просто у Души был так сказать младший брат. Да. Вот я сегодня опять зашел, так вот, ну, потому что снимаем. Да. В принципе. это. Что мы, Кстати... та мы так ненавидим эту школу. Кстати, чтобы поднялась температура, ешьте грифель от карандаша. Да, и выпейте чуть-чуть шампуня. Это вам маленький лайфхак. Да. Это, это Марина Рыбачева. Если вам она понравится, то не знаю, что с вами мы сделаем. Да, хоть, хоть вам это не на руки, да? Вот так же, как здесь. Ну, ладно, хочу... это... мы шутим, мы шутим. Мы шутим, хотим. конечно, да. Мы же не маньяки. Я вам всего лишь покажу свою руку, а лицо не покажу. Я, Я тоже покажу свою руку. Это не видно. Вот она, его рука чуть-чуть. Ну, палец. Хотя бы пальцы Да, вы Хотя, знаете, дети, как... Хотя бы дети знать, как выглядят наши пальцы. И рука. Да? Все, короче, я здесь, все. Все, короче, пошлите за щеткой, будем всеми зубы чистить. О, Особенно вон нет. тому пацану, который избивает негра. Сейчас я отомщу. Они... За то, что он сбивает. Это же расизм, скажи ведь. Ты да? издеваешься. Это расизм, да? Давай, давай, вставай. На... Он был без руки или мне показалось? Да, показалось. Он без руки. Он, кстати, этот куб на... Можете на его теперь. Давай. Здесь уже у нас начинается мега-драка. Сейчас мы вам одну пасхалочку по покажем. А точнее не пасхалку, один, а один прикольчик. С помощью которого вы без проблем одолеете босса. Вот этого непобедимого. Так мы его называем, да? Ух ты ж, ух ты ж, негра, засранец. еще раз. Хоп. Опа, вот такой дробашек. Да, с помощью дробашки можно добавить такого амбала. И он очень жесткий. Извините, что чуть-чуть подлагивает. Да, сейчас, вот мы, это. сейчас мы эту кнопочку откроем. Все. Вот и непобедимый. Сейчас он где будет здесь. И мы ему надерем попку. Причем раз. Кстати, где он, а? С, ним, с патронами по комнате, ладно ага. а вон он бежит вот он вот такой у нас здесь непобедимый Ах. Теперь вот ты... мы его и убили вот так надо их убивать да вот так и нужно убивать как... все короче вот он разлетелся это самое главное вот смотрите большая куча и мы их всех разносим кто сзади меня а Чё, так Ай, нас слили. Нас слили. Если наберем побольше лайков, то мы пройдем Mortal Kombat 11. Вы скажете ее нет, а у меня она есть. Да, он просто у нас у души есть связи, так сказать. Просто, у меня, просто, дядя компьютерщик. Он, короче, изобрел Mortal Kombat 10 и Mortal Kombat 9. И вот он уже изобрел 11 просто ее не выпускает. Он, он ее не выпускает в интернете, потому что у нас нет лайков. Да, ну, поэтому он не выпускает. Но ну не только из-за этого, потому что я, потому что не знаю, короче, я ему могу вообще не говорить, чтобы он ее выпускал. А только она будет у нас. Так что давайте лайков побольше будем брать. И мы сделаем дубликаты и будем. Рас мы вам подадим за лайки точную копию, да? А, мой мячик, мой мячик. Сейчас мы вот этого дядьку вот кинем, он умрет. Не попали. Ну, что париться, сейчас мы его под носом. А тубасим его крови. Не, давайте вот сковородку возьмем. Сковородская кунг-фу, да? Сковородская кунг-фу, у него шокер, кстати, пацаны. Вот, вот еще одна пасхалочка. Шокер. Оп, сейчас сдохнет. А, ну, как... Электрический стол получает, да? Вот так их надо убивать. Ну, мы можем сделать дубликацию, прям вот так, вот один. Если вы поставьте побольше лайков и подпишитесь на наш канал, и побольше подписок и, и побольше подписок и, и нажимайте на колокольчик, ага. чтобы не пропустить самые новые ролики. Все, меня здесь нет, короче. Ах, ты ж вонючий. <музык> вот нас и так поселили. Да. Короче, такие они все здесь ложные. Ладно, мы с вами будем прощаться. Это... С вами был Вова, Давыдов и я. Всем пока.